Сегодня не закажем, завтра, может, привезут. Ева, ты спишь? А что делать? В телефоне сидит. А? В телефоне моем сидит. Сказку смотришь? Нет. Или мультик? Ты видео смотришь? Да. Погода, природа наших районов. Что хорошо? А качество знаешь какое? Будет обалденно. 4К. Ты это, не видел природу. Ну, Так, выруби. да, все равно. Что у нас? КСП? Кого? КСП? Ну, конечно. Это эти. Охранник. Справа вот здесь вот. Не деревья. Все равно район Каспы. А? Все равно район Каспы. Вот здесь. Они сейчас в лес вывозятся. Вон сколько леса готовят, вывозят. Воруй лес. Да. Нашу матушку Россию всю вырубают. Пусть как бы будет это.